О, вообще классно, да и у тебя быстро, и он ответ. Ага. О, а тут нет. Вон маленький, немножко коротенький. Все, он успевает, не надо. О, так его, молодец, Мирон. Да, быстрее. Куда этот конец? Потом Миша, готовится. Коля Сергей. Выше. Ты мой. Ой. Сделай сам свою высоту. А тут конец. Ладно, они бесполезны. Знаешь, как пока сделаешь? Это вроде на Выходи, Коля. Я не могу. Надо, садись. Мама, ты как это делаешь? Не проси. Мама, не снимай меня. Это делать не мешает. Это мешает будет нормально. Будет. Утяжеляет ногу. Да утяжеляет это неудобно. Чем вот этот метр начали немножечко. Звук такой, как будто дерево. Да, дайте один. Сейчас. Ой-ой-ой.
Туда сильно, туда не надо. О! О! Что это такое? Придем, как он стрёмно таскается.
Лопата. Паша.